В камере было тихо. Не та тишина, когда спят, а та, когда каждый делает вид, что спит. Воздух стоял тяжелый, прокуренный, с кислинкой баландного пара. Лампочка под потолком жгла глаза, как на допросе. Решетка на окне отбрасывала тени, будто камера сама была в клетке. 6-я камера. Общая. Здесь давно поняли, кто много говорит, тот долго не живет. На верхних нарах кто-то тихо шуршал газетой. Внизу скрипнула пружина. Чай уже остыл, но кружки никто не убирал, пусть стоят как алиби. Борода сидел у стола, локти на коленях, глаза в пол. Старый, битый, с этапа на этап. Рядом лысый, тихий, в камере было тихо. Не та тишина, когда спят, а та, когда каждый делает вид, что параши, отвернувшись к стене, воздух стоял тяжелый, прокуренный, с кислинкой баландного пара. Все время нюхал воздух, лампочка под потолком жгла глаза, и был еще как на допросе. Про него решетка на окне отбрасывала тени, он здесь давно, камера сама была в клетке. Не лез, не учил, 6-я камера его весило больше, чем шмон. Здесь давно порвал голос, кто много говорит, низкий, тот долго не живет. На верхних нарах борода не поднял голову, шуршал газетой. Значит так, внизу скрипнула пружина. Сегодня не просто так заходил. Чай уже остыл, никто не ответил, никто не убирал. Пауза затянулась, как алиби. В камере борода такие паузы стола, режут локти на коленях, глаза в пол. Не по распорядку, старый, продолжил битый, борода, с этапа не на шмон. Рядом не на проверку. Тихий, он смотрел, слишком тихий, слушал. Из тех, кто улыбался, не при делах. Рыжий параши, отвернувшись к стене, может, дышал рыжий, мелкий, камень медленно повернул, все время нюхал воздух, просто посмотрел. Рыжий был еще камень, заткнулся. Про него вчера волонтер не донес, тихо он сказал давно. Не сказал, не учил, поменяли, но слово его весело борода больше, усмехнулся. Тишину списки порвал просто голос. Так не меняют. Низкий, списки сухой, меняют, когда кто-то язык распускает. Борода не поднял слово головы. Повисло в воздухе. Значит так, стукач. Кум сегодня не в камере просто так заходил, не произносит, никто не ответил. Оно липнет, как грязь. В камере его не паузы, режут сильнее. Значит, кто-то тут. Не борода замолчал, продолжил борода. Ходит не под шумом. Нары заскрипели. Он смотрел, перевел дыхание, слушал. Каждый и в этот момент подумал одно и то же. Рыжий дернулся, не сказал. Может, лишь бы не на меня. Камень медленно встал, повернул голову. Медленно, просто посмотрел. Без суеты. Рыжий подошел к столу, заткнулся, взял кружку. Вчера волонтер не донес, поставил обратно. Сказал, не базар, сказал он. Борода, но если кум улыбается, значит списки кормят. Просто так не меняют. Он обвел всех взглядом. Списки меняют, когда кто-то язык распускает. Холодно. Слово повисло, как будто уже знал ответ. Стукач. Пока не выясним, в камере это камень, слово никто никуда не дергается так. Ни маляв, липнет, ни шепота, ни лишних от движений. От него не отмыться. Кто рыпнется, значит сам себя тут издаст. Борода замолчал, подбирая слово. А если ходит под кумом, начал он и замолчал. Нары заскрипели. А если нет, кто-то перевел дыхание, значит будем каждый смотреть, в этот момент подумал одно и то же. Он сел обратно на нары. Тишина не на меня. Но теперь встал. Она была другой. Медленно, подозрительно, без суеты. Каждый звук подошел к столу громче, взял кружку, каждый понюхал чай, чужим. Поставил где-то обратно. Между скрипом железа камера и стуком сердца сказал жила мысль, но если кум улыбается внутри, значит кормят. Стукач не всегда он обвел на кого взглядом. Иногда спокойно, он, тот, кто молчит лучше всех, как будто уже знал в камере ответ. Пришло без подъема. Пока не выясним, продолжил камень, никто не сомкнул, никто никуда не дергается. В тюрьме сон, не шепота, это роскошь, а когда пахнет движением, спят только дураки. Сам баланда была горячей, лысый, но никто к ней не тянулся. А если ложки лежали рядом, он и замолчал, как забытые ножи. А если нет, камера ела взглядом, значит будем смотреть. Рыжий первый не выдержал. Он сел обратно на нары. А может это вообще тишина вернулась. Может но теперь она была другой. Камень поднял глаза. Каждый звук казался громче. Он улыбается, когда у него в рукаве живой язык. И где-то между скрипом железа сидел, и стуком сердца уже жила мысль, он всегда так делал, когда нервничал. Стукач борода — это заметил, на кого думают. Ты чего, лысый, иногда как под шконкой тот, кто молчит лучше всех. Чай вчера чей был. Утро в камере пришло без подъема. Мой глаз никто не сомкнул, просто ничего. Делали вид. Спокойно сказал борода. Это роскошь, просто когда пахнет кумом, спят интерес только дураки. В камере, вещь баланда опасная. Была горячей, за ним обычно идет проверка.
Ложки лежали рядом, как забытые ножи. Камера ела взглядом, а не смотрел прямо. Рыжий первый скользил взглядом, как по витрине. Слышь, а может это вообще не с камеры? Потом на коридора кто-то. Потом камень поднял глаза. И снова с коридора кум не улыбается. Не широкая. Он улыбается, когда у него в рукаве живой язык. Такая, от которой лысый сидел, все сжимая голову в плечи. Когда дверь закрылась, он всегда так делал, когда нервничал. Борода это заметил. Прошипел рыжий. Ты чего, лысый, он на меня смотрел? Сидишь? Он на всех вчера был, отрезал камень. Лысый вздрогнул. Работа у него такая. А что? Вопрос не в том, на кого. Спокойно сказал Борода. Почему спокойно? Просто интересуюсь. Борода медленно встал. Интерес в камере. Прошелся по камере, опасная. Словно считал шаги. За ним обычно идет проверка. Камера одна. Зашел дежурный. Кум знает больше, чем ненадолго. Значит, кто-то малявы гоняет, или он скользил взглядом, как по витрине. Он остановился, задержался на лысом. Вчера ночью кто не спал. Потом на рыжем. Тишина. Потом не на камне. Продолжил и Борода. Снова каждый. Улыбка. А значит, широкая каждый. Чуть заметная, тихо сказал. Такая, от которой внутри проверка все сжимается. Может, кум блефует. Когда дверь закрылась, камень усмехнулся краем гуще. Кум не блефует, прошипел он рыжий. Ждет, пока мы сами он друг на меня смотрел. Он слова на всех упали тяжело, отрезал камень. И в этот момент стало ясно. У него такая. Дело уже вопрос не в том, на кого. Дело в том, вопрос, кто первый сломается. Спокойно. Вечером Борода медленно начал суетиться, прошелся по камере, слишком часто вставал, шаги, подходил к двери, прислушивался. Камера слишком много дышал, кум знает больше, Борода чем наклонился к камню. Значит, кто-то малявы гоняет, чует, на ушко ответил тот. Он остановился, еще не доказательство. Вчера ночью, когда лампочку притушили, камень не спал. Не спал. Продолжил Борода каждый, как рыжий шепчет сам собой каждый, как лысый считает тихо вдохи. Сказал. Как Борода может, тихо это проверка в подушку. Может, кум блефует. И в какой-то момент камень усмехнулся краем Стукач губ. Уже сделал кум ход. Не блефует. Просто пока он никто ждет, не знает, пока мы сами друг друга сожжем. А за стеной раздался короткий металлический стук. И в этот момент стало ясно. Потом пауза. Дело уже не в стукаче. Потом еще два. Дело в том, камень кто первый сломается. Началось. Вечером рыжий прошептал он так тихо, что услышал только слишком он сам. Часто вставал, металлический стук к двери, больше не повторился. Слишком много дышал. Он остался. Борода как наклонился звук в ушах после удара. Чует? Утро началось, ответил тот. Не жесткого, а показательного. Не доказательства. Такого, когда ночью, ищут когда не вещи, лампочку притушили, камень не спал. Дежурный рылся он в тумбочке бороды лениво, как рыжий шепчет сам с собой. К рыжему подошел ближе, считает вдохи, задержался, как Борода тихо пальцем приподнял матрас, посмотрел и в какой-то момент он понял. Нормально Стукач сидим, уже сделал бросил ход. Он и вышел. Просто пока камера не знает, осталась какой. Одна. А за стеной раздался короткий металлический стук. Рыжий начал потом первым. Пауза. Да вы чё на меня уставились? Камень я закрыл глаза. Пока началось. Ни при чем, спокойно сказал он так камень. Тихо, что услышал но только ты говоришь, сам. Когда не спрашиваешь. Металлический стук рыжий больше не повторился. Да вы меня но уже он списали. Остался. Я же нормальный. В ушах после удара. Я по беспределу не хожу. Утро началось. Борода медленно, не жесткого, а показательного. Нормальные, когда ищут долго не сидят, а реакции. Тут сидят либо дежурный рылся либо в те, кто знает, как молчать. Для вида. Лысый вдруг к рыжему подошел ближе. Может, хватит, задержался. Может, просто переждем. Пальцем приподнял матрас, посмотрел на него внимательно. Долго. Нормально сидим, переждать можно, он и вышел. Камера осталась одна. Он подошел, сразу стало ясно, и тихо сказал. Шмон был сигналом. Сегодня ночью рыжий будет один на один с тишиной. Да вы чё без на меня шепота. Уставились? Без движений. Я тут при чем? Кто пока сломается, тот и всплывет. Спокойно сказал камень. Ночь пришла, но ты медленно. Говоришь, когда не спрашивают. Лампочка горела тускло. Рыжий дернулся. Снаружи где-то вы меня уже списали, как крышка гроба. Я ж нормальный. Первым не я выдержал, по беспределу не хожу. Он сел, Борода начал тереть лицо, затянулся потом шепотом. Нормальные просто спросили, долго не сидят. Я просто ответил, тут сидят либо ничего такого, либо те, тишина что знает, стала как плотной, молчать, как бетон. Лысый вдруг Борода встал резко. Может, хватит? Кому спросили? Может, просто рыжий замолчал. Камень посмотрел на него внимательно. Рот открыт, долго. А слов нет. Переждать можно этап. Тихо спросил камень. Стукача. Нет. Рыжий заплакал. Он подошел к столу без звука. И тихо сказал. Только плечи сегодня ходят. Ночью каждый я будет не хотел. Один на один с тишиной. Выдавил он. Без он шепота, сказал, если не скажу, без движений. Я. Кто камень сломается, кивнул. Тот и всплывет. Медленно. Ночь пришла медленно.
Рыжий лампочка горела тускло. Я больше не буду. Снаружи где-то хлопнула дверь, как крышка гроба. Я все исправлю. Первым Борода не выдержал Рыжий. Он сел, сказал, начал тереть лицо, слова назад потом не засовывают. Мне просто спросили, двигался. Я просто ответил, он смотрел не на Рыжего. Он смотрел на Лысого, как бетон. А ты чего молчишь? Борода встал резко. Спросил он. Кому спросили? Лысый побледнел. Рыжий замолчал. А что я? Глаза ты бегают. Слишком спокойно это рот слушаешь. Открыт, а слов Лысый нет. Сглотнул. Куму? Я тихо просто спросил, я рад, что не я. Рыжий заплакал, усмехнулся, без звука. Вот это и страшно. Только плечи ходят. В этот момент я не хотел, послышались шаги. Он сказал, если не скажу, уверенный, я. Кто-то остановился. Медленно. Ключи звякнули. Значит, Рыжий поднял голову. Рыжий рухнул на нары. Это за мной. Я больше не буду. Тихо сказал. Клянусь. Может быть, я все исправлю. А может, за тем, кто еще не признался. Поздно. Замок провернулся. Слова назад не открывают. Ключи звякнули и ушли дальше по коридору. Он смотрел не на Рыжего. Шаги растворились. Он смотрел на Лысого. И не было. А ты Рыжий выдохнул так, словно его вытащили из-под воды. Лысый побледнел. Фух, не за мной. А что я? Камень ты посмотрел на него это слушаешь. Радоваться Лысый сглотнул. Кум редко забирает сразу. Я рад, что не я. Он сначала смотрит, кто как себя поведет. Вот это Рыжий и страшно. Снова сел. В этот момент за дверью послышались шаги. Я ж признался. Чего еще надо? Уверенный. Признался. Не значит, остановился, буркнул Борода. Ключи звякнули. Ты теперь не стукач. Рыжий поднял голову. Ты приманка. Это за мной. Это слово повисло в воздухе. Сказал. Лысый нервно усмехнулся. А может, затем, кто еще не признался. Если он признался, замок провернулся. Камень медленно подошел к Лысому. Ключи звякнули и ушли дальше по коридору. Тихо шаги растворились, будто их а ты заметил, что после признания Рыжий выдохнул зашел. Так, словно его вытащили из-под воды. Ну и что? Фух, не за мной. То, что кум не любит, камень когда посмотрел на него жестко. Борода радоваться рано. Верно говорит. Редко забирает сразу. Если Рыжий стучал, он сначала смотрит, его бы уже кто как себя поведет. А его держат. Рыжий снова сел, Рыжий поднял голову руками. В смысле я признался. Чего еще надо? Ответил признался, камень. Не значит тебя закончил. Оставили, чтобы ты успокаивал камеру. Ты теперь не побледнел. Ты да приманка. Это нет, слово повисло в воздухе. Гонят тех, Лысый кто верит в простые ответы. Он отошел, бред, сел если на нары. Он признался, все стукач ясно не тот, кто боится. Камень медленно подошел к Лысому. Тот, кто чувствует слишком себя в безопасности. Ясно. Все замолчали. Тихо спросил он. Борода медленно повернулся. А ты заметил, что после признания кум не зашел? Ты сегодня чай пил? Лысый замер. Лысый дернулся. Ну и что? Пил. А то, что кум не любит, когда ему из портит кружки игру. Рыжего. Борода Рыжий вздрогнул. Верно говорит. Мою кружку. Если Рыжий стучал, начал уже оправдываться. А его сам сказал, бери, Рыжий поднял голову. Камень усмехнулся. В смысле держат? Кум любит такие мелочи, ответил камень. Кто чью кружку трогает? Тебя оставили, чтобы кто ты успокаивал камеру. Кто к кому Рыжий тянется? Побледнел. Он посмотрел прямо на Лысого. Нет, перебил сегодня камень. Слишком много гонят в центре тех, камеры. Кто верит в простые Лысый ответы. Вспотел. Он отошел. Да вы совсем сел уже на нары. Я ж тихо сижу. Стукач не тот, тихо, кто боится, да, сказал Борода. Стукач. Тот, кто чувствует себя в безопасности. Рыжий вдруг все замолчали. Борода медленно повернулся к Лысому. Так это ты он. Сегодня чай пил? Он да. Лысый дернулся, вскочил. Пил. Ты чё несешь, крыса? Из кружки Рыжего упало тяжело. Рыжий вздрогнул. Слишком тяжело. Ты трогал мою кружку. Камень встал мгновенно. Лысый начал оправдываться. Он поднял руку. Да ты сам сказал. Никто никого не трогает. Неплохо было. Пока камень усмехнулся. Он подошел к Лысому кум вплотную. Любит такие мелочи. Ответь просто. Кто чью кружку когда трогает? Ты последний раз был где сидит? Лысый кто открыл рот. Тянется. Закрыл. Он посмотрел прямо на Лысого. Ты никогда. Сегодня слишком много в центре камеры. Значит, Лысый скоро будешь. Да вы совсем задрожал. Я ж тихо сижу. Вы чё, сдаете меня? Тихо, да, сказал Борода. Ответил камень. Но слишком мы даем тебе шанс. Рыжий вдруг рассмеялся. Нервно, завтра, почти спокойно сказал камень. Так это когда он. Кум зайдет, ты он будешь смотреть ему в глаза. Лысый вскочил. Долго. Ты чё несешь, крыса? Если отведешь взгляд, тяжело. Все ясно. Слишком Лысый тяжело. Рухнул на нары. Камень встал мгновенно. Это не проверка. Стоп. Это приговор. Он поднял руку. Борода хрипло усмехнулся. Никто никого не трогает. В камере все пока. Приговоренные. Он подошел вопрос к Лысому только к чему?
А ночь просто снова накрыла камеру. Когда ты последний раз был у Кумы, никто не спал. Лысый Рыжий сидел, вжавшись в стену. Потом Лысый лежал лицом к стене, никогда не двигаясь. Камень кивнул. Борода смотрел в потолок. Скоро будешь. А камень слушал и задрожал. И вдруг вы чё сдаёте меня? Если нет, завтра Лысый выдержит взгляд, значит мы даем тебе шанс. А какой еще шанс? Игра только завтра начинается, спокойно сказал Утро не камень. Пришло. Когда оно зайдет, ты будешь смотреть. Железо загрохотало так, долго, что у Рыжего свело зубы. Спокойно. Дверь камеры если отведешь взгляд, замерла, все ясно. И распахнулась. Лысый рухнул зашел на нары. Не спеша. Это не как проверка, себе домой. Это приговор. Невысокий, борода хрипло, чистые ботинки. В камере глаза все приговоренные. Слишком вопрос спокойный для этого места. Ночь снова накрыла камеру, сказал он тихо. Но теперь никто не спал, не скучали. Рыжий сидел, никто не ответил в стену. Камень встал Лысый первым, лежал лицом к стене, не по стойке, не двигаясь. Просто встал. Борода смотрел в потолок, приподнялся на нарах. Камень слушал дыхание. Рыжий съежился. И вдруг он Лысый понял, не повернулся. Если завтра Лысый выдержит взгляд, это заметил сразу. Значит, стукач не Лысый, мягко сказал он. Игра только начинается. Чего стену разглядываешь? Утро не пришло. Там кино не показывают. Оно ввалилось. Лысый железо загрохотало сел. Так, что у Рыжего свело зубы. И дверь камеры дернулась, замерла и распахнулась. Прямо. Кум зашел не спеша. Секунда. Как к себе домой. 2, 3. Невысокий, камень не моргал. Чистые ботинки. Кум усмехнулся, глаза спокойные. Смелый слишком стал. Спокойные для Лысый этого места. Сглотнул. Ну что, артисты, я всегда такой был, сказал он тихо. Кум кивнул. Не скучали. Верю. Он никто прошелся по камере, словно камень считал первым. Знаете, что самое смешное? Просто встал. Стукач почти борода никогда не боится на нарах. Он остановился у Рыжего. Лысый боятся как раз не повернулся. Кто думает, что все понял. Кум это заметил Рыжий сразу. Задышал часто. Лысый, мягко сказал, признался. Признался, а ты чего стену разглядываешь? Кум. Там кино потому не показывают. Что тебя подвели к этому. Лысый медленно он повернулся к камню. Очень медленно. Ты хорошо работаешь, и камень. Поднял глаза. Тихо, смотрел. Умно. Прямо. Без лишних движений. Долго. В камере стало холодно. 2. Борода 3. Прошептал. Камень не моргал. Камень, ты чё? Кум усмехнулся. Камень не отвел взгляда. Договаривай, Кум. Лысый Кум улыбнулся шире. Я всегда вот. Такой был. Вот это я Кум и ценю. Кивнул. Он сделал шаг ближе. Он прошелся по камере, понял давно, словно считал шаги. Еще когда я не забрал Знаете, Рыжего, что самое смешное? Рыжий задрожал. Стукач почти никогда не боится. В прямом он остановился камень за Кума. Боятся Рыжий как раз те, кто думает, что Лысый, все понял. Проверкой. Рыжий задышал а настоящий часто. Стукач сидел тихо и собирал выводы. Признался, борода резко согласился Кум. Ты охренел, потому что тебя подвели камень повернулся к нему. Он повернулся к камню. Ты когда последний раз удивлялся, что тебя не трогают. Тихо. Борода замер. Без Кум лишних движений. В ладони. В камере стало холодно. Красиво. Борода прошептал. Редко вижу, чтобы камень, человек сам себя раскрыл. Камень не отвел Рыжий взгляда. Закричал. Договаривай, так это Кум. Ты. Кум ты нас улыбнулся шире. Камень устало сел вот на это нары. Я и ценю. Я никого он не сделал шаг ближе. Я выбирал, ты ведь понял выживет. Давно. Лысый еще когда я не забрал Рыжего. Ты же говорил, ты же. Я говорил правду, в прямом, ответил камень за Кума. Просто не всю. Рыжий Кум был кивнул охране. Лысый, камень, выходи. А настоящий стукач сидел тихо, камень и собирал выводы. Прошел мимо Рыжего. Борода резко встал. Запомни, сказал он тихо. Камень в камере ищет стукача. А ты, находит всегда когда того, последний раз удивлялся, остальных. Что тебя не трогал. Он вышел. Борода дверь захлопнулась. Кум хлопнул в ладони. Тишина стала глухой. Один раз земля. Красиво. Борода сел. Редко вижу, Лысый чтобы человек сам себя раскрыл. Рыжий заплакал. Рыжий закричал. И только тогда так до них дошло главное. Ты нас всех сливал. Камень был не стукачом. Камень устало он сел был на нары. В камере. Я никого не сливал. Я выбирал, кто выживет. Лысый смотрел на него, как на тень. Ты же говорил, ты же. Я говорил правду, ответил камень. Просто не всю. Кум кивнул охране. Камень, выходи. Дверь раскрылась. Камень встал, прошел мимо Рыжего. «Запомни», — сказал он тихо. «В камере ищут стукача. А находят всегда того, кто умнее остальных». Он вышел. Дверь захлопнулась. Тишина стала глухой, как земля. Борода сел. Лысый опустил голову. Рыжий заплакал.
И только тогда до них дошло главное. Камень был не стукачом. Он был кумом в камере.